Тяжелая промышленность в упадке. На это сегодня жаловались представители всех машиностроительных предприятий, собравшиеся на форум. Говорят, и до кризиса отрасль была не в лидерах, а сейчас вообще среди отстающих. В Украине, я отвечаю за каждое свое слово, падение объемов против уже кризисного того года 60%. Это трагедия. Крупнейший в Донбассе Новокраматорский машиностроительный завод сейчас переживает тоже не лучшие времена, говорит его руководитель Георгий Скударь. Получать хоть какую-то прибыль начали только в этом году появились заказы. Предыдущие два работали в убыток, помощи от государства не было никакой. И самое печальное это то, что промышленное производство в нашей стране, в частности от машиностроения, но за прошлый год упало в два раза. И сегодня мы воздерживаемся от каких-то резких таких. Выпадал в адрес коалиции, которую управляют, поскольку они проработали всего месяц. И за это время они только разбираются в тех завалах, которые есть, и естественно надо дать время, чтобы они оценили это состояние. Представители новой власти обещают крупному бизнесу помогать в Донецкой области, хотят, чтобы не металлургия, а именно машиностроение стало визитной карточкой региона. О том, что сегодня мы имеем в этой отрасли и устаревшие основные фонды, и много кадровых проблем, и очень много проблем с рынками сбыта, с уровнем конкурентоспособности продукции. Поэтому вот это те темы, которые сегодня будут обсуждаться на форуме, и подходы, которые будут выработаны к решению этих проблем, имеющихся, я думаю, что это будет рецепт по реформированию этой э, отрасли. Помогать обещают и ученые. Они трудятся над разработкой новых проектов, которые могут снизить затраты на производство, а прибыль от продажи продукции увеличить. Подобный форум – диалог власти и бизнеса. Участники говорят, только совместными усилиями можно выйти из затянувшегося кризиса. Ольга Шилкина, Руслан Новиков, Панорама.